Здравствуйте! Сегодня я расскажу вам о препарате бронхотоник с подорожником, который выпускается в виде сиропа. Действующие вещества – сахар, вода очищенная, экстракт подорожника, экстракт эхиноцеи, экстракт мать мачехи, аскорбиновая кислота, бензоат натрия. Средство помогает при мокром кашле, имеет мягкое отхаркивающее и муколитическое действие. Имеет противовоспалительные и антибактериальные эффекты. Укрепляет иммунитет. Рекомендуется в качестве диетической добавки к рациону питания. Дополнительный источник витамина С. При сезонных простудных заболеваниях верхних дыхательных путей. Способствует ослаблению сухого и влажного кашля. Имеет отхаркивающие свойства. Диетическую добавку не следует использовать как замену полноценного рациона питания. Рекомендовано употреблять взрослым и детям старше 7 лет по 2 чайных ложки 3-4 раза в день за 30 минут до еды в течение 2 недель. Детям младше 7 лет только по рекомендации врача. Хранить в упаковке производителя в сухом помещении при температуре не выше 25 градусов. После вскрытия флакона в условиях герметичной упаковки срок хранения не более 1 месяца. Противопоказания – это гиперчувствительность к действующим веществам или любому из вспомогательных веществ препарата. Спасибо за просмотр. Будьте здоровы! Остались вопросы относительно данного препарата? Пишите их в комментариях под видео. Если понравилось видео, ставьте лайк. Подпишись на канал, и твоя аптека всегда будет под рукой.